ни разу до этого даже на самом крутом футболе ни на чем такое стадо не испытывал как это Это лучший день в Краматорске довольны ли вы конечно доволен этому тирану давно надо было ноги подбивать и все там конечно. Какие эмоции? Не распирает счастье. Ну, не счастье, но это давно надо было сделать. Счастье давай. Не, ну что мы от этого... Счастливые стали, что ли? Ну, вы... уже стали лучше? Вы довольны или нет? Мне все равно. Я понял. Ленина. Как вы, довольны? Очень довольна. Зачем это ты дал? Он безбожник. Значит, страна что, против Бога, что ли, идет? Валили, и слава Богу. У нас теперь свой путь, не коммунистический. Слава Понятно. Украине. Героям слава. Сайта технополис. Как вы, счастливы? Нет, ну, что рады. Вы слышали, рады, конкретно. что завалили памятник. Ну, как вам сказать? Мы рады. Вы да. Рады. Даже не знаю, что это Ну в шоке а, просто честно. Да. Не ожидали, да? Вы, извини, ну разное это было очень неожиданно. Да. Мы да. стояли вот буквально да. Да, смотрим, вот он падает, да. лечит, вообще, там, смотрим. Вот уже падает, летит. Ну, довольны больше или недовольны. Даже не, да. не знаю. Как да. Знаете, как первое, в такое состояние и честно. Кого бы хотели видеть на этом месте теперь? Да эти -а флаги, которые висят вам эмоции испытываете, то, что завалили память? В пилу наша маленькая победа. Вовсе победу делают на линии фронта, мы сегодня маленькую победу делаем. В пилу счастливы вы? Я безумно счастлив, я безумно счастлив. Я и все вокруг, глянь. Вы все от счастья просто. А ваши, ваши эмоции какие? Как? Ожидали такого? Конечно, не ожидали, что сегодня Ленин уйдет. Кого хотите видеть на месте? Богдана Хмельницкого, Шевченко, наших национальных героев. Вы первые забежали на Ленина. Я Дима, давай не будем, давай, давай. Я все подпольщики. Так, да ладно уже все. Там много людей. Долго ты ждал? Мы ждали безусловно очень долго и надеялись на то, что наконец то центральная улица нашего города, которая пострадала от всех этих действий террористов и их пособников, наконец-то избавиться от этого символа вот этой эпохи, которая прошла и унесла за собой миллионы и миллионы жизней. Мы безусловно довольны, что на центральной площади нашего города больше не стоит память даже не вождю, а убить. Ты что-то особое почувствовал, вот, когда с другом со своим, вы первые забежали на поверженный. Патриотизм. Помер. Да, не столько патриотизм, сколько я чувствовал ну, победу нового старт. Вот мы бежали, и мы своими, своим своим бегом мы меняли историю. И вот когда он бежал, и мы первые стали на него, это это было, это был момент, который поменял что-то в нас, поменял историю нашего. Момент бега уже продумывали, кого видите там на месте? Нет, нас. знаете, нет, сейчас об этом мы немного не думали, но... Никого, кого? Думаю, что... У нас есть, у нас есть новые герои, абсолютно. Старые герои, никто не говорит, что их нужно забывать. Никто не, стоит, не говорит, что забывать Великую Отечественную войну, где... никто не говорит, что забывать не стоит. Это наша история, безусловно. Но у нас есть герои поновее, для нового поколения. Герои, они будут всегда в памяти, какие бы они были. Но есть герои послежнее. Хорошо, ребята. Слава Украине! Герои. Вы это... будете снимать или да, да, это? Снимать. Мы ждали давно, вот год ждали. И, и... и... и, и очень рады. И свершилось. Кого свершилось, теперь да. хотите видеть Кого? на месте? Не знаю. Я думаю, что Шевченко. Того, того или другого, еще одного. Еще одного можно поставить. Я думаю, что когда война закончится, у нас будет много достойных.